Спасибо Жану за то, что избавил от одной из ям и кормушки для жолпол. Вот не прошло 2 недели, наверное. Ремонт идет именно этих участков, которые указали. Хотя другие вот ямы даже сейчас видно обруливал, ну, менее, конечно, опасные. А здесь конкретно с выездом на встречную, где могут жолполить осы, вот там они обычно стоят и смотрят, кто выехал на встречную. Вторая яма, которая была отправлена